Здравствуйте, друзья! Вы на канале «Иностранцы о России». Подписывайтесь, ставьте палец вверх. Ну а мы начинаем. Что иностранцы чаще всего гуглят о России и русских? Умом Россию не понять, аршином общим не измерить. У ней особенная стать, в Россию можно только верить. Так писал о России поэт-мыслитель Федор Иванович Тютчев, поскольку был уверен, что по-настоящему узнать и понять загадочную русскую душу и менталитет русского народа не под силу никому, а уж тем более иностранцам. Шли годы, менялись эпохи, поколения сменяли друг друга, а Россия так и оставалась загадочной, непостижимой, а иногда и опасной для иностранного гостя страной. К слову, даже сегодня, в 21 веке, далеко не каждый заграничный гражданин сразу сумеет смекнуть, что там на уме у этих русских. Однако, в отличие от Тютчева, который предлагал не пытаться понять Россию, а просто верить в нее, иностранные граждане и в большей степени путешественники стремились все-таки узнать о нашей стране как можно больше. Благо дело, сегодня есть интернет, и практически любую информацию можно отыскать за считанные секунды. Так о чем же исконно русском иностранцы чаще всего спрашивают всемирную паутину? Лично я бесконечно счастлив, что давным-давно прошли те времена, что русские люди и Россия в целом ассоциировалась у западных путешественников исключительно с шапкой-ушанкой, балалайкой, икрой и водкой. Хотя, надо сказать, и эти запросы из поисковой строки никуда не делись. Многие иностранцы по-прежнему живут верой в, на мой взгляд, весьма устаревшие стереотипы о России. Но их стало значительно меньше, что не может не радовать. Еще одной животрепещущей темой, волнующей наших заграничных соседей, являются русские женщины, а точнее русские невесты. Причем запрос носит как положительный – русские женщины самые красивые, самые хозяйственные, самые заботливые, так и отрицательный характер. Русские женщины алчные, корыстные, мстительные и злопамятные. Больше всего русские женщины интересуют британцев, французов, испанцев и японцев, и это неудивительно. Во многих странах мира уже на протяжении многих лет существует целая философия касательно русских девушек и женщин. Заграничные мужчины абсолютно искренне восхищаются не только красотой и нежностью наших барышень, это уже вопрос весьма субъективный, но и их самостоятельностью, энергичностью, целеустремленностью, в общем, всеми теми качествами, которых в большинстве своем недостает у их соотечественниц. Менталитет так просто в мусорку не выбросишь, иностранцы это тоже очень хорошо понимают. К тому же, что греха таить, русские женщины сами создают себе образ, будто бы неудержимое стремление коня на скаку остановить и в горящую избу войти появилось в них с первым глотком материнского молока. Однако это делает их еще более привлекательными в глазах малоинициативных заграничных мужчин. А вот русские мужчины в иностранных интернет-запросах фактически не фигурируют. Также иностранцы частенько спрашивают поисковики о том, почему русские люди так любят и, соответственно, так часто пьют, нет, не водку, а чай. К слову, если уж продолжать разговор о стереотипах, весь цивилизованный мир считал нездоровое пристрастие к чаю прерогативой британцев. Мол, у них даже специальная традиция чаепития существует, 5 o'clock называется. Но, как оказалось, времена, когда больше всего чая выпивали именно в Англии, давно прошли. Теперь же самыми заядлыми любителями и ценителями этого напитка считаются русские. Причем речь идет не только о традиционном черном чае с плюшками, но и о зеленом, белом, красном, травяном и многих других видов чаев. Русские пьют его перед и после обеда, запивают им еду и некоторые лекарства, согреваются зимой и охлаждаются в период летнего зноя, приглашают в гости на чай и делают этот напиток поводом для очередной встречи. Да и в целом, чтобы заварить себе чашечку чая, можно даже не хотеть пить. И этот факт иностранцев крайне удивляет. Еще один любопытный запрос иностранцев в интернете – почему русские ходят дома в тапочках? Этот бытовой момент из жизни русских граждан действительно очень интересует иностранцев, поскольку во многих странах Европы, да и в той же Америке, привычки носить дома тапочки, а уж тем более предлагать их гостям, нет. Азиатов я в данном случае не касаюсь, поскольку у них уже на протяжении многих лет существует традиция разуваться перед входом в дом или квартиру, так что в этом плане они молодцы. Вы наверняка обращали внимание, как во многих западных телевизионных шоу, сериалах или фильмах герои, скажем, возвращаясь с работы домой, ходят по квартире в уличной обуви и снимают ее лишь для того, чтобы пойти в душ или лечь на кровать. Диван, кстати, не считается, на него западные граждане тоже усаживаются в обуви. Для русского человека подобная привычка считается дикой, как, например, лечь спать в куртке при нормальной температуре внутри дома или усесться за кухонный стол в сапогах. Странно ведь, согласитесь.
А иностранцам так не кажется. Более того, они не понимают, почему у каждого члена русской семьи есть своя пара домашних тапочек, а то и две. Зачем нужны гостевые тапочки? И уж тем более, зачем разделять домашнюю обувь на сезоны, на летнюю и зимнюю? Старый Новый год – не только непереводимая и непонятная для иностранца игра слов, но и весьма популярный запрос в интернете. Надо сказать, что далеко не каждому соотечественнику, незнакомому с понятием «старый» и «новый стиль», юлианский и григорианский календарь, получится сразу объяснить, почему в России празднуются сразу два Новых года, и один из них старый. А иностранцев данная комбинация слов вообще повергает в шок. К тому же Старый Новый год не вымышленный, а вполне реально существующий праздник, который приятно встречать со всеми существующими почестями. Вот уж действительно умом Россию не понять. Как и не понять иностранному гражданину народную медицину, к которой каждый уважающий себя россиянин обращается в первую очередь. И это еще один популярный запрос в интернете. В странах Европы, Азии и Америки, несмотря на всю дороговизну медицинских услуг, люди привыкли при недомогании прежде всего обращаться к врачу. Потому как кто, если не специалист с профильным образованием, сможет оказать необходимую помощь? И, вероятно, так и следует поступать всем. Однако русские люди привыкли обращаться к медикам лишь в самую последнюю очередь, когда чай с лимоном и медом уже не способен справиться с хворью. Извечная тема. Раньше ведь наши предки как-то справлялись без докторов, и мы справимся. И в этот момент почему-то все забывают о том, что наши предки едва доживали до 30. Но это ладно. При малейшем недомогании в ход идут растирки, настойки, отвары, ингаляции на травах и картошке, пригревания, капли из алоэ, редьки, чеснока и черт знает чего еще. У иностранцев от подобных рецептов кровь стынет в жилах, поскольку большинство дедовских способов самолечения больше напоминают колдовские зелья, нежели лекарства. Вот и удивляются заграничные гости тому, что русский народ привык в первую очередь обращаться к народным средствам, а уж потом отправляться к врачу. И еще один занимательный момент. Существует такая наука – имагология, одним из главных пунктов изучения которой являются словесные клише. Словесные клише, как правило, имеют либо очень отдаленное, или совсем не имеют отношения к конкретной стране. И в целом они призваны формировать общее представление о предмете, о его характеристиках, а не указывать на историческую или географическую принадлежность. К словесным клише относятся такие популярные среди иностранцев интернет-запросы, как русский чай, где русский – какая-то уникальная особенность чая, вообще не связанная с Россией. Или, скажем, русское свадебное кольцо – украшение, изготовленное французским производителем ювелирных украшений Cartier. Русский ремень – спортивное приспособление, используемое футболистами во многих странах мира. Русская рулетка, которой, к слову, очень интересуются в Японии. По словам культурологов, кстати, российское происхождение этой игры не более чем миф для привлечения внимания. Друзья, всем спасибо за просмотр и до новых встреч!